Блядь, дебил ебан. Выставил 90. Сука, никто не звонит. Один позвонил, а что так дешево? О, нифига, колесо отпало. Ах, это называется доездить. Вот, на регистраторе все есть. Ездюк. О, оно еще едет. Вот О, оно. ну, колесо едет еще. Самостоятельное. Да. А он на аварийке ехал уже, все. Да, чувак. А, ну у него полноприводная машина, походу привод и это. А? Куртку ты себе взял? Ну, камуфляжную. Кофту. Че, он спит, что ли? Твою мать! Твою мать, блядь. Сука, блядь. Съездили мы. По знаку. Есть поворот сюда, на вот этот. Ну, а отсюда есть выезд туда. По знаку-то не запрещено. По знаку стрелка Будешь- стояла. Стрелка направо, Направо. разрешающая стояла? Стояла. Стояла, значит можно. Вызвал переезд. Ох ты. Садились? Все, мы устали, да? Хотите сказать. Походу, я усадилась. Ну ёп. Вот еще пробка. Блядь, долбоёб. Прогноз погоды предоставлен центром ФОБОС. Михалыч, ты зачем два гаража строишь? Машину-то одну купил. Ничего ты не понимаешь. Я же ее в Тюмень АвтоВАЗ купил. И что? А там акция юбилейная. Купил автомобиль, а второй выиграю. Новинку. А, дебил. Сыну отдам. Тюмень АвтоВАЗ. Надо это